А, вітаю вас у нашій студії. Я тут трохи так заговорила з нашим ранішнім А, Ми говорили щойно про речі, які важливі для усіх людей. Що щодня варто робити щось корисне для оточуючих. І наш наступний ранішній гість Михайло Генеч Золотухін, який спрямував своє таке бажання, реалізував у своїй роботі. Адже Михайло Гінич є головою управління фонду розвитку міста Миколаєва і на Наскільки я розумію, це ваша така діяльність доброго ранку розповсюджується не лише на Миколаїв, але й на наш регіон. Взагалі, розкажіть, будь ласка, що я вже буду багато говорити. Розкажіть ви чим переймаєтесь і як намагаєтесь, і як робити краще наше місто і нашу область? Доброе утро, уважаемые телезрители. Я представляю общественную организацию Фонд развития города Николаева. И наша организация уже почти уже 20 лет занимается тем, чтобы власти стала в городе и в области, и в каждом селе сориентирована на потребности людей. И то, что вот мы говорим о том, что мы живем в демократической Украине, что, что, что у нас сейчас начались реформы, у нас реально началась реформа децентрализации, то, что будет у нас делегировано государство, наконец-то Верховная Рада у нас избрана, будет принят ряд законов, и эти законы сделают так, что мы получим на уровне села, города весь пакет ответственности и полномочий. Ну, вы знаете, вроде бы как это хорошо, ну, знаете, все, все, говорят, все жалуются на отсутствие денег, но никто не жалуется на отсутствие ума. По большому счету нам очень, будет очень такой большой вызов, как распорядиться всеми нашими этими полномочиями, финансами. И если мы не понимаем, мы это и, и жители, и власть, что с этим всем делать, uh -huh. то ничего хорошего нас не ждет. Потому что реформа предполагает, что... Сельская громада должна стать самодостаточной. То есть, значит, предполагается, что весь комплекс услуг, которые власть предоставляет, будет сконцентрирован в этой сельской громаде. Причем будет укрупнение сельских громад. Это весьма очень болезненный процесс. Угу. И если в этом процессе жители являются свидетелями, а не за участниками, тогда мы получаем самое негативное явление. Вот угу. так могу сказать. А наш фонд, ну что он делает? Он первое помогает, учит, предоставляет грантовую поддержку инициативам. Вот наш, наш, сейчас у нас объявлен набор школы развития сельских громад, то есть 19 по 23 ноября этого года мы приглашаем сельских голов, общественников на четырехдневный учебный курс, который состоится в гостинице «Турист» в Николаеве. Мы подробно расскажем, что о всех вызовах, о всех выходах ситуации, децентрализации, о бюджетном процессе, как сделать так, чтобы бюджет стал делом каждого, чтобы мы в тех вот вызовах, в той непростой ситуации нашли себя, а главное, чтобы нашли себя и жители, и, был наш диалог между властью и жителями, и вместе нашли тот, те ответы на те вызовы, которые есть. Допустим, есть издание «Село», ну как, вот сейчас есть сельрада, вот, при случае объединения, что делать вот тем жителям, которые живут в дальнем угу. селе, как им найти себя. Вот есть такая форма органы самоорганизации населения. И есть в концепции реформы развитие таких форм самоорганизации и развитие, чтобы жители стали гражданами, чтобы они соучаствовали в этом процессе. Вот мы в этой школе приглашаем настоятельно сельских голов, общественников вот в нашу четырехдневную школу. Дальше мы, выпускники, разработают свои, проанализируют проблемы, разработают примерные планы действий, и мы поможем найти ресурсы для решения проблем сельских громад. Также наш фонд объявил конкурс грантов по развитие города через, скажем так, чтобы тетраты, которые вот в городе Николая происходят, чтобы они были понятны каждому жителю. Uh -huh. То есть о прозра... о, говорим о прозрачности и человечности бюджета. Uh -huh. И том, чтобы каждый общественник, каждый житель смог проконтролировать эффективность этих бюджетов. Тема вроде бы довольно-таки сложная, но мы также объявляем набор школ и по итогам конкурса в размере 1000-1200 долларов предоставим гранты общественным организациям в партнерстве с бизнесом, чтобы они смогли вместе проанализировать бюджет, популяризировать, чтобы, как мы понимаем, в бюджете своей семьи угу. точно так же мы понимали бюджет нашей городской общины. А раз мы понимаем, значит, мы уже видим свое место в этом бюджетном процессе, потому что деньги это не городские, не государства, это наши деньги. Мы заплатили налоги. Мы хотим, чтобы город, чтобы городские испол... исполнительные э, органы местного самоуправления эффективно их тратили. Но мало того, чего мы хотим, важно, чтобы мы этим э, возможностью воспользовались. Вот наш фонд поможет 5-6 э, проектов инициатив в течение пяти месяцев, они приведут довольно-таки специфическую форму бюджета на язык простых горожан uh -huh. и чтобы было было видно где э, тендер проведен очень не, неэффективно где бюджетная uh -huh. про, программа э, показатель есть они не выполнены дабы было видно как в своей семье насколько мы можем удовлетворить потребности всех его членов и насколько и что нужно сделать чтобы и город Николаев – это реальная громада, чтобы местное население стало вот той реальностью, и чтобы мы в этом непростом нашем мире вот сейчас, вот то что -то происходит, чтобы мы нашли ответы на все эти вызовы. Ну правильно, понимая, где слабое звенья, мы понимаем, в чем причина каких-то проблем, да, и знаем тогда уже, как это устранить. И мне кажется, что э, вот то, чем вы занимаетесь, это э, вот тот важный момент, когда очень часто вот я как обыватель, да, вот как э, просто житель страны, как гражданин страны, я э, смотрю новости, я читаю какую-то информацию, мне говорят, приняли то-то, произвели -то какие-то реформы, а вот на, на обычном человеческом языке э, в быту я не до конца понимаю, как это повлияет на Жизнь. Ну, я, а вы могу, как раз я могу вот сказать, эту что, работу, да? что есть... если вы в семье знаете, что такое бюджет семьи, но ну, если вы знаете потребности своих, как бы детей, стариков, и есть, в принципе бюджет городской или сельской громады это такое же, просто что переведен на такие вот специфический язык, который угу. специально профессионалы придумали чтобы налогоплательщики до конца этого не понимали. То есть, ну, зачастую все гораздо проще, чем если мы доверим формирование контроль бюджета только депутатам и чиновникам, мы получим золотой батон, то, что мы получили. То есть, нельзя допускать, чтобы... То есть, человеческая природа такая, что если он бесконтрольный, если как солнце не освещает все его действия, то паразиты жирает самого себя, и он подвержен соблазнам, чтобы этого не произошло. Мы помогаем, чтобы... Это вот вроде бы сложная тема. Вот все очень... Говорим, децентрализация, реформа местного самоуправления, бла-бла-бла-бла-бла. Угу. И кажется, что вот, ну, очень сложно, где мы, а где, а где вот эта вот реформа. Угу. На самом деле, ну, вот она здесь. Это мы заплатили налоги, мы хотим, чтобы мы получили весь комплект социальных услуг, административных услуг. То вы, придя в ЖЭК, получили качественную услугу, а если это не происходит, чтобы органы местного самоуправления воздействовали на этот ЖЭК. Но с другой стороны, реформа начинается только тогда, когда заканчиваются деньги на местах. И пусть не будет иллюзии, что если нам дадут больше полномочий, прав, и нам также дадут право зарабатывать деньги на местах. То есть, вот, знаете, как молодая семья. Пока ты студент, у тебя есть мама, папа, которая тебе заботится, ты рассказываешь, загибаешь пальцы. Мне нужно там пойти на дискотеку, мне, или там, не знаю, куда сейчас ходят, мне нужно там то, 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 то. У тебя потребности огромные, понятно. А мама тебе говорит, знаешь, говорит, я знаю твои потребности, я сама была такой. Но у нас есть вот такие вот доходные части. Посудив сам, что важнее. И как вот что-то привнес, такой материальный воздух. С другой стороны, бабушка. С одной стороны, пенсия у нее маленькая, но вклад в ее семьи может быть не меньше. Почему не меньше? Потому что она смотрит за внуками, она хранитель мудрости, она хранитель преемственности. Вообще пенсионеры это наше будущее. То есть кто, как бы вы ни говорили, мы все, все там будем. И вы, и я. А, Бог, вот он да, как, как хотите, балансировать момент, который... эти интересы государства. Да, государство оставляет за собой право заботиться о пенсионерах, о обездоленных. А органы местного самоуправления, комплекс хозяйственных вопросов, насколько мы будем в состоянии решить эти вопросы, насколько у нас будет бюджет развитие, насколько мы сможем задействовать образование рабочих мест, чтобы в селе, в городе появилась работа. Но опять же, как только бюджет не тогда появляются ненужные с точки зрения приоритетности проблемы, мероприятия, допустим, имиджовые, большие праздники, большие траты. Что нам нужнее? Дорога в нашем отдаленном микрорайоне либо большой городской праздник, либо нужно создание какого-то коммунального предприятия с, с огромными планами и с и общих денег, либо решение проблемы озеленения. Да, все вроде нужно, но что приоритеты были осознаны, как члены семьи участвуют в этом. Так же самое и граждане, которые платят налоги, бизнес, который платит налоги, он должен понимать, стать не свидетелем процесса, а соучастником процесса. Знаете, если ты соучастник процесса, ой, как ты все просто и легко понимаешь. Самые жаркие споры происходят на бюджетных слушаниях в цивилизованных странах. Почему? Потому что каждый, я заплатил налог, я должен знать, почему тратится так, а не так, и почему не, уч... не учитываются мои потребности или потребности целевой группы. А может быть у меня потребности слишком неадекватны в этой ситуации. А может быть неэффективно, потому что сейчас новый закон, ну как он уже естественно действует, о, о контроле тендерных процедур, очень много интересных фактов открыл. О том, как говорится, о сложности бюджета тендерных процедур, и выясняется, что оказывается не все так честно и чисто. И по большому счету денег никогда много не бывает. Ну, ну, скажем так. Всегда всё. есть что-то, на что их не хватает. Конечно, но не будет у нас гармонии. У нас будет снова новый Майдан, если жители, не станут гражданами, они будут соучастником этого процесса. Вот, скажите, я вас перебью угу, немножко. Пожалуйста. Мы говорим, что у вас есть школа для развития сельских громад, для ну вот если для гражданского действия, да, вот, угу. вот То как раз, что касается меня, и любого другого человека. Как могут об обратиться за разъяснениями, да? Вот вы сейчас говорите, я все понимаю. Если бы я прочитала, я бы ничего не поняла. Вы говорите, mm -hmm. что завуалированный вот такой язык, не чтобы специальный, не специальный да. язык. Да? Как могут обратиться. могут ли и если да, то, то каким образом могут обратиться к вам э, просто вот люди, которым это интересно, которые хотят знать, э, на что можно рассчитывать, какие изменения будут, какие должны быть, какие могут быть? Конечно, мы очень ждем нас вас уважаемые телезрители, у нас в офисе фонда развития города Николаев, телефон Николаев, код 0511, 47 38 79, каждый будний день с 9 до 5, также вот у нас 5 Ноября в гостинице Николая в 11 часов состоится большой круглый стол по эффективности бюджетного процесса. Кого заинтересовало... То есть, говорит, это могут прийти любые люди, кому это интересно? Могут, но предварительно прозвоните и скажите, угу. что они будут. Потому угу. что зал большой, но мы должны приготовить материалы, мы должны помочь, знать кто будет и... Дальше, дальше помог, помогли сорбулировать инициативы, найти инвестиции, ваши инициативы. Угу, то есть, может быть, предложить а, какие-то, Конечно, да? конечно. Я рассказал про школу сельских громад, а школа гражданского действия. Это, не, это не столько направлено на сельских голов и на партнерство, а сколько на, на нас с вами, как можно защитить свои права, интересы, взаимоотношения с ЖЭКом. Угу. Или как вот горячий вопрос. Ну, всегда на, он актуален. На, на, самом, на самом деле он, он горячий, потому что он запущенный процесс. Uh -huh. Потому что неправильно построенные у нас отношения. Да, жилищное коммунальное предприятие, жеки, это представляет услуги, что это не власть, это мы им платим деньги. Но, к сожалению, в городе Николаеве до сих пор по жековый тариф, а не по домовый тариф. То есть практически сложно воспользоваться своим правом на качественную услугу и проконтролировать, ЖЭК непосредственно каждому жителю. Поэтому мы учим, как самоорганизоваться, как образовать орган самоорганизации населения, ОСМД, или как без организации этих вот каких-то органов специфических, как обратиться уже, ЖЭК, чтобы получить нужный ответ, как с депутатами пробудить их желание помогать избирателям. Но во многом мы, в общем, мы помогаем жителям стать гражданами. Вы знаете, вот самый сложный вызов демократии, самый вы, сложный вызов, чтобы мы все стали взрослыми. Пока мы дети и стремимся к тому, чтобы быть под патронатом кого-то, мы обречены на то, чтобы быть бедными и несчастными. То, что этот все патрон всегда будет блести только свой интерес. В первую очередь, говорить о том, что он заботится о нас, но в первую очередь... Он будет интересоваться только своим благополучием, говорит, будет говорить правильные слова. Мы как общественная организация, мы стояли и будем стоять на, на э, защите прав и интересов граждан. Нам помогает этому Национальный фонд поддержки демократии в Соединенных Штатах, фонд Ведрожа, Американское посольство. В общем, международные доноры нам помогают построить, устроить жизнь так, как это происходит в цивилизованных демократических странах. А я, наша беседа уже подходит к концу. Я хочу вот так немножко резюмировать. Да, вот, мы когда заглядываем там Европа, еще что-то, мы говорим, вот там жизнь, а тут непонятно что, бардак какой-то. Там действительно вот то, что вы сейчас говорите, я не, не совсем согласна, да? мне, не все, мне как жителю Украины не все нравится, что где-то там происходит, мне нравится здесь, мне просто хочется, чтобы здесь порядок был, да? нужно говорить, но есть какие-то понятия, от которых говорит сознательность граждан, да, понимание ситуации, вот есть страны, в которых настолько развито вот, вот это понимание себя гражданином, что инициатива идет от гражданина, а не от правительства к гражданину, да? то есть люди... Возникла проблема. Люди собираются, люди решают ее, если это не решается на уровне вот соседей, грубо говоря, это выносится на, допустим, районный уровень. Если районный уровень не решает, тогда на городской, городской, областной, ну вот, грубо говоря, да, потом уже это идет еще куда-то. Но сначала решают на месте эту проблему. Но мне кажется, когда действительно люди поймут, что только мы сами можем навести порядок в собственном доме, только мы сами можем контролировать все и пони, понимая, что происходит, тогда э, мы будем действительно понимать, что происходит в стране. А ну, так, ну, плюс еще нужно уметь пользоваться вот этими законодательными процедурами, механизмами. Да. Вот мы как раз и учим понимать, и не только понимать, а и понимать, что делать дальше, чтобы защитить свои права и интересы. Потому что все наши проблемы неправильных взаимоотношений. Если у нас неправильное выстроенное отношение в семье, проблема. Если у нас неправильное взаимоотношение с органами местного самоуправления или государственного Тогда власти, да, то, то проблема. Они а в наши неправильные не взаимоотношения века. в нас самих. Так давайте учиться этому, учиться демократии, учиться реальной практике, чтобы не балаклавы и не майданы решали все наши проблемы, потому что это крайний вариант, а чтобы мы учились отстаивать свои права и интересы как жители и в партнерстве с органами местного самого государственной власти построили ту Украину, которую мы того заслуживаем и считаем, чтобы построили Европу здесь у себя, здесь. По сути, там и находится в центре Европы, поэтому мы а, должны привести порядок это сердце Европы. Может, кому-то слово, может, порядок. Европа не является, Тайхидом, но нужно построить человеческую жизнь у себя здесь, в своем селе, в своем городе. И мы этому поможем вам это сделать. Большое вам спасибо. Я думаю, что наша беседа, ваша вот инициатива все-таки заронила какое-то вот желание действовать, действительно, разъяснять для себя, понимать и хозяйничать в собственном доме да, у наших зрителей. Это очень важный момент. Действительно, иногда мы все это понимаем, но иногда нужно, чтобы кто-то сказал об этом со стороны. Большое вам спасибо, что вы пришли сегодня.